Друзья, коллеги, мы продолжаем строительство нашей террасы. Сегодня 18 января, завтра крещение, мы не работаем, будем отдыхать. А в пятницу и субботу будем заниматься отделкой камина. Вот. И сейчас вам покажу, что мы сделали за несколько дней. Вот. Это мы уже работали на той неделе 3,5 дня и на этой 2,5 дня. Потому что сегодня мы поедем домой, вот, так как завтра праздник. Что мы сделали? Обшили блокхаусом ту заднюю стенку, вот там задняя, всю эту переднюю стенку и боковую стенку. Вот, всю эту длинную стенку обшили. Вот, видите, какая она идеально ровная стеночка идет. Вся плоскость. Вот, сверху не дошили, потому что она будет красиво мне потом сделать угол примыкания верхней и нижней части крыши. Вот, а потом уже красиво подойду блокхауса. Что я сейчас делаю в данный момент, я покажу. А еще забыл, да. Мы поставили вот такие двери. Те двери дороже, потому что они делались под заказ, а эти дешевле. Вот, они идут внутри полые, но заполнены все это пеной. Вот. Закрывается очень хорошо. Это наши белорусские двери. Вот. А я сейчас занимаюсь утеплением. Сначала прошелся все щели пеной, вот, чтобы было плотное примыкание между деревом и утеплителем. Вот, там тоже все это дело сделал. Сейчас утепляю вторым слоем. Вот, утеплитель помягче. У нас стенка, ну, брус получается 18, а утеплитель по 10. Вот эти 2 сантиметра, они вожмутся. Вот, все будет нормально. Сейчас я покажу, что делает Эдик. Это наш торцовочный станочек. Это наш вместе с отцом. Мы как-то были в Москве, его приобрели. Вот. То, что и я им могу работать, и мой отец. Сейчас мы пойдем к Эдику и покажу, что он делает. Пришли мы к Эдику в комнату, он тут стелит пол. Решили мы здесь стяжку не заливать, так как сняли линолеум и посмотрели то, что деревянный пол хороший. И решили его немного строгануть электрорубаночком и постелить свежий пол. Ну, как, Эдик, получается у тебя? Да, получается. А как доски хорошие или попадаются какие-то кривые, неровные? Кривые всякие попадаются, да, плохие. Да. Приходится выравнивать. А каких больше, кривых или прямых? Кривых, конечно. Ясно. Вот и мы с помощью таких вот клиньев выравниваем. Покажи. Так он делает. Вот, теперь она прижимается. Вот и все. Видите, прижалась и щельки нету. Тут есть такой пазик, ну и потом строганем это, отшлифуем болгарочкой аккуратненько. Не шлиф машинка, а болгарочкой. И все у нас будет хорошо. Я заканчиваю свой краткий ролик и сниму еще пятницу, субботу. То, что оставайтесь на моем канале. Все, всем с Эдиком мы едем с работы и решили заехать посмотреть, как люди купаются в природе. Сейчас я вам покажу. Это у нас в Пинске. Вот. Видите, как красиво светит солнышко. Ночное солнышко вот такое. Сейчас я подхожу к природе. Мы посмотрим. Вот, видите, как купаются. Интересно. Мы это с Эдиком не будем, потому что не брали с собой ни полотенец, ни ничего. Вот так парни купаются. Еще один пошел. Сейчас мы посмотрим, как он
Народу много. Видите, такая у нас очередь стоит. Эдик улыбается. Давай. Еще один пошел. Ух, хорошо пошел, да? Вышел. Даже вот купаются девушки, вот первая представительница, вот. Еще одна будет. Вот. Сейчас вдвоем они пошли. Раз, два, и вдвоем. Все, выходят они. Вот. И мы сейчас с этим уже поедем домой. Да, конечно, прохладно, но ничего, девушки терпят. Все, а следом уже пошли мужчины. Все, всем пока. Вот сколько народу, кто-то искупался, а кто-то стоит в очереди. Вот, видите, сколько людей. Сегодня пятница, мы приехали на объект, будем делать отделку камина. Сейчас вам покажу, какой камин и кто его делал и как. Вот наш камин, который будем отделать. Сверху и снизу положим гранитные плиты. Они состоят из раз, два, три, четыре, пять, из из 6 частей. Так получается, если кусочками делать, так будет дешевле. Там лежит в коробке камень, и вот здесь у мужика. Первая ошибка этого камина, то что перевязка сделана огнеупорного с печным кирпичом. Но заказчик не захотел переделать, так как тяга в камине хорошая, тянет все в порядке. Вот. И мы что сделаем? Мы обтянем это дело с металлической сеткой. Если где-то и кладка при перетопе треснет, камень будет держаться на сетке. Ну все, будем сейчас делать. Ждите продолжения. Мы продолжаем обкладку камина камнем. Вот. Положили низ. Вот. Я сейчас загрунтовал вверх. Сейчас я покажу, как Эдик там работает. Сейчас уже ночь где-то, начало 8. Режем камень на улице, вот, потому что в доме нельзя делать. Да и в принципе, чтобы было чисто и аккуратно, вот, и нам приятно было здесь уж работать, то мы это все дело делаем на улице, чтобы вся пыль была там, а в доме было чисто. Вот, потому что мы уже работаем вдвоем, один ложит, подгоняет, а второй режет. Все, завтра, думаю, мы сделаем.
Всем привет, друзья, коллеги. Сегодня суббота. У нас получился день сегодня короткий, так как мы с заказчиком и вчера обсудили одну проблему, и то бишь некоторые нюансы, и с ним не спали всю ночь, и думали, как это все сделать и исправить. Сейчас вам заказчик и покажет все нюансы, которые нам предстоит исправить и сделать. Вот. Спросим у него. Павел. Добрый день. Первоначально я с Дмитрием познакомился год назад. Привозил Дмитрия сюда, в это место, показал, что я хочу. Ну, Дима посмотрел, сказал цену. Ну, цена меня, в принципе, на то время устраивала, но я побоялся, что парень молодой, может, мало опыта у него, и побоялся его брать. Нанял людей с более большим опытом, как я говорю, но в итоге это не опыт, а пришел. Посмотрите, что они наделали. Вот. И мы сейчас вам и покажем вместе, что люди Вот, смотрим сделали. стенку. 25 сантиметров. Да, вот эта стенка и вот эта. Вот здесь у нас вот это. получается больше. Здесь у нас получается 29. 29. Сейчас и приходим на... Вот смотрите, какая получается симметрия. Да, симметрию. Вот эту стенку, вот эту. Эта стенка. Вот. Здесь 22 с половиной. Здесь 22. И плюс еще и... Да, вот здесь. Здесь вообще 31. А здесь еще 30. шире. И здесь Плюс- у нас... Да. Плюс нижний выступ 3 сантиметра. Ну, здесь еще более-менее 3 сантиметра. Да. И можно еще клеем Вытянут. Ну, а с этой стороны Уже все получается... 5. Да. Все 5 сантиметров. Почти 5 Симметрия сантиметров. вообще не соблюдена. Да. То же самое могу сказать и по внутреннюю часть камина. Все обляпано, все заляпано. Верхняя часть тут тоже непонятно, что сделано и как. Ну, качество работы, можно сказать, никакой. Только что одно рада, что есть тяга, что не надо переделать полностью каниф. И то вчера как бы нюанс получился из-за этой тяги, что как бы Дмитрий запалили, ну немножко не приоткрыли полностью. И не было тяги. Дима меня изначально напугал, Да. я немножко расстроился, ночь из-за этого не спал. Ну, слава богу, сегодня запалили, открыли полностью, тяга пошла. Но это уже радует, это уже радует. Да, вот, и вот это самое главное. А что касается по отделке, то вот и то, что мы вам все это и показали, мы постараемся исправить, сделать так, как вы видели сами, что нет никакой симметрии, да. Как сделаем отделку, вот, мы это все снимем в конце и покажем. И обязательно снимем отзыв с заказчиков. Ну все, оставайтесь на моем канале, подписывайтесь, ставьте лайки, классы и заходите в мою группу в Одноклассниках «Печное дело». С вами Дима Коськов. Всем пока.